Здравствуйте! В эфире «Актуальное интервью» в студии Валерия Наумова. В прошедшем году показатели выросли по инвестициям в основной капитал в розничной торговле по платным услугам. О главных итогах развития экономики региона в 2021 году поговорим с министром экономики республики Майей Даниловой. Майя Андреевна, здравствуйте! Скажите, пожалуйста. Здравствуйте. Как правило, январь – это месяц подведения итогов развития за предыдущий год. Каковы основные результаты социально-экономического развития республики за 2021 год? И по каким показателям Якутия лидирует в стране и среди регионов Дальнего Востока? В 2021 году экономика республики полностью восстановилась, по отдельным направлениям развивается уже стремительными темпами. Валовой региональный продукт практически достиг 1,5 триллиона рублей, да, и темпы роста его в 2 с лишним раза превышает среднероссийское значение. Все это сложилось благодаря историческому темпу роста в промышленности, который за последние 11 лет достиг уже 116% к 2020 году. Достигнуты рекордные объемы добычи нефти, угля, золота, серебра. За счет этого растут доходы, прибыль рентабельных предприятий достигла практически 350 миллиардов рублей. Это в 1,6 раза больше, чем в 2020 году. При этом растет прибыль не только в добыче полезных ископаемых, но и в строительстве, на транспорте, также в обрабатывающем производстве. В результате растут доходы бюджета, собственные доходы бюджета, налоговые, неналоговые, да, увеличились практически, если мы говорим о государственном бюджете, это на 47% и до 190 миллиардов рублей. В социальной сфере также наблюдается положительная динамика. Мы лидируем на Дальнем Востоке по-прежнему, да, по всем основным демографическим показателям, по рождаемости, по естественному приросту, по миграционному приросту. При этом, конечно, остается несколько показателей, по которым есть некое отставание от наших соседей. Да, это уровень общей безработицы, но при этом у нас уровень общей безработицы снизился до тех значений, которые были до пандемии. Это 6,9% к рабочей силе. Вот вы отметили значительный рост доходов бюджета. Он произошел в результате увеличения федеральной поддержки или за счет развития экономики? Да, в целом поступление в государственный бюджет за 2021 год составило 320 миллиардов рублей. Это 128% к 2020 году. И вот то, что вы называете федеральной поддержкой, да, это безвозмездные поступления, увеличились на 8,4%. И, как я уже отметила, собственные доходы, это налоговые, неналоговые, составили 190 миллиардов рублей и увеличились на 47%. То есть опережающими темпами растут именно собственные доходы бюджета. Это связано с ростом налога на прибыль. В основном, да, он достиг 60 миллиардов рублей. Это 34% к 2020 году. Да, это более чем на треть. Произошло это, конечно, за счет увеличения реализации основных видов продукции и в алмазодобывающей отрасли, и в золотодобывающей отрасли, и с благоприятной конъюнктурой на внешних рынках. НДПИ, налог на добычу полезных ископаемых, увеличился тоже в 1,5 раза. По остальным видам налогов это НДФЛ, налог на доходы физических лиц, да, и налог на имущество, рост составляет в пределах 8%. 8, и сейчас более точно скажу, да, 8,1% это по налогу на имущество организации. Это позволяет увеличивать расходы государственного бюджета, в том числе направлять на социальное направление и на социальную культурную сферу. За 2021 год направлено 145 миллиардов рублей. Это с ростом на 14% к уровню 2020 года и более половины всего объема расходов государственного бюджета.
В 2020 году по всей стране, да и во всем мире существенные бюджетные средства направлялись на поддержку экономики, здравоохранения и населения. В этом году какие отрасли поддерживались и есть ли потребность в продолжении? Да, действительно, в 2020 году была оказана значительная федеральная поддержка, региональная поддержка, но 2021 год отмечается тем, что больший уклон в оказании мер поддержки был осуществлен в части системы здравоохранения, на которую было направлено из федерального бюджета около 6 миллиардов рублей и из республиканского бюджета 5,5 миллиардов рублей, да, понимая ковидные ограничения и вся потребность, которая связана с необходимостью лечения населения, конечно же, основную долю поддержки была связана основная доля с поддержкой системы здравоохранения. Также для того, чтобы поддержать доходы населения, около 6 миллиардов рублей, 6 миллиардов 600 миллионов рублей было направлено на поддержку семей с детьми, это из федерального бюджета. Вот такие направления, как поддержка семей с детьми и здравоохранение, были приоритетны. В прошлом году была проведена всероссийская перепись населения. Когда мы узнаем результаты переписи и на что они повлияют? Один раз в 10 лет, согласно мировой практике, проводится всероссийская перепись населения. Действительно, с 15 октября она была проведена в целом по стране. В республике очень активно население приняло участие. 2300 волонтеров, переписчиков активно принимали участие в переписи. Хочу их еще раз поблагодарить. В этом году была перепись проведена в цифровом виде. 21,7% населения было переписано, да, посредством сайта госуслуг, и это выше, чем в среднем по Российской Федерации, да, что говорит о высоком уровне цифровизации в республике. Сейчас пока данные подводить рано. Данные будут у нас в августе месяце и окончательные итоги в следующем году. Сейчас проводится сверка показателей. Показатели, значит, переписи очень влияют на те решения, которые будет принимать государство, влияют на бюджетные расходы, влияют на то, какие объекты социальные будут построены. И в том числе также влияют и на инвестиционные проекты, потому что дают понимание для инвестора, какие трудовые ресурсы имеются в том или ином регионе и какой может быть потребительский спрос на продукцию. Действительно, строительство социальных объектов зависит от численности населения, которое будет пользоваться услугами государства. А сколько социальных объектов введено в 2021 году и сколько из них в городе Якутске? И за счет каких источников ведется их строительство? За счет различных источников ведется строительство социальных объектов. Это и федеральные, национальные проекты, это и наши средства государственного бюджета. Вот за 2021 год объем инвестиционной программы республики превысил 46 миллиардов рублей, в том числе 14 миллиардов рублей – это средства государственного бюджета, а 32 миллиарда рублей – это средства федерального бюджеты, которые были направлены также на строительство объектов регионального значения, таких как онкологические, кардиологические диспансеры, также на строительство жилья. Всего в 2021 году было введено 46 объектов социального назначения. Это 13 детских садов, 10 школ, 10 объектов здравоохранения, 5 объектов физической культуры, 7 объектов культуры и 1 объект социального назначения. В городе Якутске введены такие объекты, как школа-сад на 220-100 мест в микрорайоне Кангаласы, детский сад на 240 мест, да, в 23-м квартале города Якутска, и произведена в рамках подготовки к столетию ЯССР реставрации объекта культурного наследия Дом казначейства.
Проблема нехватки школ в городе Якутске обостряется каждый год. В прошлом году введена только одна школа в поселке Кангаласы. На что надеяться школьникам и их родителям? Действительно, республика прилагает значительные усилия для того, чтобы каждый год вводить не менее 10 объектов образования за счет привлечения всех источников финансирования. И вот если в прошлом году мы говорим, что по городу Якутску это только одна школа, то в 2022 году планируется ввести не менее 6 школ на территории города Якутска. Это в Хатасах, в Пригородном, это пристройка к 5-й школе, Речевая, специальная коллекционная школа. Еще будет осуществлен выкуп окончательно здания под 1-ю школу, и планируется ввести самую большую сейчас на данный момент в республике школу в микрорайоне Прометей города Якутска. И на данный момент Министерство просвещения Российской Федерации в рамках нацпроекта образования подготовило, оформила и начала отбор новых объектов, и республика подаст заявки на 11 объектов образования в городе Якутске, которые будут введены в 2024 году, если, конечно же, пройдут отбор, на что мы очень надеемся. И последний вопрос. В 2012 году был утвержден перечень строительства 100 социально значимых объектов к столетию ЯССР. Какие значимые объекты уже построены и сколько осталось ввести в 2022 году? К началу этого года построено уже 85 объектов. Среди них можно назвать такие объекты, которые формируют систему талантов детей для явления и работы с талантливыми детьми. Это республиканский лицей-интернат на 350 учащихся с интернатом в городе Якутске. Это и национальная школа ИКГТ, международная арктическая школа. И в этом году также введен учебный корпус на 150 мест. Это Малая академия наук. А в следующем году мы планируем завершить строительство круглогодичного лагеря «Полярная звезда». Это все создаст в единую систему, работы с талантливыми детьми. И кроме этого 20 с лишним объектов в 2022 году будет завершено строительство. Спасибо большое, Майя Андреевна. Благодарю вас. Ну а я напомню, что вы смотрели актуальное интервью. Всего доброго и до новых встреч в эфире.